Разожгли костер в нашем снежном доме. Это просто жесть. Он практически сжег нашу крышу. Женек пытается что-то предпринять, но тут уже поздно. Ненавидишь снимать? Нет, блин, на херню. Вот это костер. Да. Телефон горит, а нам блять многотенька сейчас запалится. Вообще жив скач. Блин, крыша походу пипец. Да не, она сырая, она не горит. Ну все хреново. В следующий раз вон там костер надо. Да. Я тут даун полез крышу нам делать, чтобы она не сгорела окончательно. Вот дятел. А это костер. Теплый такой. О, блять, получилось. Да ладно. Да. Произошло. Да-да. Рвись таких клеток. Да ты задолбаешься. Темно ж. Положили дров. Шикарно сидит. Ладно. Сейчас покажу шнягу Женька. Это ухмана. Надо будет сделать на нее обзорчик. Но не сегодня уже, потому что темно. С вами был Тёмик и Данил. Подписываемся, ставим лайки и комментарии. Всем пока-пока.